Пылесос Dyson принесли с жалобой, не включается. Провернули крыльчатку. И вот такое вот получаем. Влага вылетает из моторной части пылесоса. На вопрос, мочили ли моторную часть, либо, может быть, жидкость собрали где-то. Нет, ничего не мочили, не собирали. Ну вот, тем не менее, вода оттуда летит, причем какая-то ржавая. То есть заклинил, уже довольно-таки давно, видимо, был намочен пылесос.